Здравствуйте! В эфире телеканалов НВК «Саха» и «Якутия-24». Сегодня глава Республики Саха-Якутия подведет итоги работы в июне. В нашей студии Айсан Сергеевич Николаев. Айсан Сергеевич, здравствуйте! Очень рада вас видеть в нашей студии. Ну и начнем без привлечения главной проблемы в нашей республике. Это лесные пожары. Сухая и жаркая погода сыграла свою неприятную роль. В Якутии горят тысячи гектаров леса. Введен даже режим чрезвычайной ситуации регионального масштаба. Какие меры подразумевает режим ЧС и как продвигается борьба с лесными пожарами? Безусловно, сухая засушливая погода, которая сегодня установилась в большинстве районов нашей республики, причем очень устойчивая уже многие недели, она привела к тому, что во многих районах, в том числе по городу Якутску, у нас объявлен чрезвычайно высокий, там 4-й, 5-й класс пожароопасности. И, к сожалению, конечно, количество пожаров в первую очередь сегодня растет не из-за человеческого фактора, а из-за природных явлений, сухих гроз. Безусловно, при этом мы учли ошибки прошлого года. Были приняты меры по улучшению структуры управления тушения пожарами, мобильности, быстроте реагирования, ну и в целом по работе, в том числе и с федеральным центром, как раз для того, чтобы максимально быстрее маневрировать резервом федеральным, в том числе и техникой, для того, чтобы уменьшить количество горимой территории в лесах. Если сейчас посмотреть, то на территории республики сейчас тушится свыше 100 пожаров на общей площади свыше 70 тысяч гектар. Общая площадь, пройденная огнем с начала пожарного сезона, порядка 280 тысяч гектар. Это, конечно, огромная большая площадь. Вместе с тем, в аналогичный период прошлого года, если мы посмотрим, то это уже к этому времени свыше 1 миллиона гектар уже сгорело у нас лес. То есть мы идем где-то по тушению раза в 4 лучше, чем в прошлом году. И я именно хочу сказать, что именно по тушению, потому что сейчас, если так посмотреть, то количество пожаров в зоне обслуживания, так называемое, оно практически аналогично количеству пожаров в прошлом году. Более 350 пожаров и в прошлом году было, и сейчас оно примерно такое же количество. Но вот как раз скорость реагирования, быстрота реагирования наших пожарных служб, лесоохраны, местных наших спасательных служб, федерального резерва, оно привело к тому, что мы тушим гораздо быстрее, эффективнее, и, соответственно, видите, площадь почти в 4 раза, это огромные площади, сотни тысяч гектаров спасенного леса, и, конечно же, самое главное, еще раз подчеркну, нам удалось предотвратить прямую явную угрозу населенным пунктам республики, которая возникала в прошлой неделе. Сейчас, конечно, вблизи населенных пунктов тоже свыше 10 пожаров есть в 10-километровой зоне, но при этом они все или локализованы, или они находятся, скажем так, под уже воздействием пожарных сил, и мы понимаем, что серьезного дальнейшего распространения эти пожары не должны получить. Конечно, расслабляться здесь никоим образом нельзя. Именно исходя из этого, видя развивающуюся ситуацию, я ввел режим чрезвычайной ситуации в лесах республики. Это нам помогает в том числе и своевременно получать федеральную помощь. Я особо хочу отметить, что в результате очень правильной организации работы в этом году со стороны Министерства природных ресурсов Российской Федерации, лично министра Козлова Александра Александровича, Рослесхоза, его руководителя Советникова, привлечению сил МЧС и поддержки со стороны министра МЧС России Зиныча Евгения Николаевича, мы в этом году получаем с точки зрения материально-технической помощи, людской помощи, беспрецедентную помощь. Уже свыше 400 человек Федерального резерва работают здесь, на территории республики. Это специально обученные спецпрофессионалы своего дела, которые профессионально занимаются тушением лесных пожаров. Привлечена техника МЧС. Самолет Б-200, он у нас уже несколько недель практически здесь работает на территории республики, тушит пожары. Конечно, к сожалению, случаются и поломки, но сразу после ремонта он сразу же начинает тушить пожары, в первую очередь в Западной Якутии. Привлечены также специальные вертолеты МЧС России с водосливными устройствами, которые тоже хорошо себя показали как раз самые опасные моменты, когда шла борьба как раз за то, чтобы не допустить огонь в населенные пункты республики. В целом, конечно, я хотел бы, пользуясь случаем, поблагодарить всех тех, кто сегодня занят на тушении пожаров. Это и местные
местное население, которое защищает свои родные леса, это и специализированные структуры республики, и авиалесохрана, и Якутлесресурс, это и вот привлеченные силы Федерального резерва. Мы все вместе, вот еще раз говорю, достойно сегодня противостоим огню. Конечно, наша цель не допустить прошлого года, когда огромное количество лесов у нас сгорело. Уверен, что общими усилиями при поддержке населения республики, а главная поддержка — это как раз соблюдение пожарной безопасности, когда люди выезжают на природу и в леса, и рядом с лесами, так, чтобы люди соблюдали пожарную безопасность. Вот мы сможем все-таки определенным образом противостоять этой огненной стихии и не допустить повторения прошлого лета. Вызывает опасения ситуация с коронавирусом. Количество новых случаев заражения ковид, которые ежедневно фиксирует оперштаб, уменьшается, но незначительно. Как продвигается вакцинация населения в Якутии? Хватает ли вакцины? Безусловно, мы сегодня видим, что те решения, которые были приняты в конце мая в нашей республике и со стороны Роспотребнадзора, и на моем уровне, уровне главы республики по борьбе с коронавирусом, они оказались абсолютно правильными. Я помню, в то время мы подверглись достаточно серьезной критике со стороны некоторых средств массовой информации, было непонимание, в том числе и со стороны некоторых федеральных коллег. Вот. Но я всегда в своих решениях по борьбе с ковидом исхожу только из одной задачи. Это спасение жизни и здоровья наших граждан. Вот. И я тогда поддержал решение Роспотребнадзора о том, что мы, население республики, должны максимально вакцинировать. Причем некоторые группы в обязательном порядке. Было много тогда, вот еще раз говорю, споров, критики, но сейчас мы видим, что уже многие регионы страны, включая Москву, Московскую область, Санкт-Петербург, пошли по этому пути. Безусловно, и сегодня отмечается, что, наверное, это не очень хорошая новость, да, но как раз здесь республика выделяется в хорошем свете, что вот по состоянию на 27 число, 27 июня, в стране только в одном субъекте, это в республике Саха-Якутия, наблюдалось снижение количества заболевших за последнюю неделю. Так? Во всех остальных субъектах идет рост. И все специалисты здесь единодушно оценивают это именно с тем, что республика Саха-Якутия раньше, чем любой другой субъект, принял решение о вакцинации, начал ее проводить, ну и не побоялся тоже оставить определенные ограничительные меры в то время, когда другие регионы пачками просто их все отменяли. Вот. Это сегодня все привело к тому, что во всех субъектах, еще раз говорю, кроме Якутии, к сожалению, коронавирус растет быстрыми темпами. Нам все-таки удалось остановить его распространение. Ну и сейчас постепенно, чуть-чуть, медленно, медленнее, чем нам, конечно, хотелось бы, но мы идем вниз. Так, количество заболевших. Здесь хочу сказать, что вакцинация, конечно, будет продолжена. Сегодня население вакцинируется вот по-разному абсолютно. В некоторых районах оно очень активно принимает вакцину. Так. В некоторых районах, к сожалению, есть такая, знаете, антипрививочная, я бы так сказал, истерия. И мы видим, что темпы вакцинации очень серьезно упали. Вот здесь, на самом деле, очень много зависит от местной власти. От того, насколько она убедительно рассказывает именно о том, что вакцинироваться нужно. Я еще раз хочу подчеркнуть, я вот здесь полностью со своим старшим коллегой Сергеем Семеновичем Собяниным согласен, когда он говорит, что, знаете, вот выбор между вакциной и коронавирусом – это не выбор между плохим и хорошим. У нас просто нет другого способа остановить эту болезнь. Эта болезнь не лечится. К сожалению, вот ее мутации последние, они привели к тому, что болезнь стала гораздо заразнее, и не только гораздо заразнее, она гораздо тяжелее проходит, в том числе и для молодых организмов. Мы, к сожалению, сейчас видим, что в статистике летальных случаев появились совсем молодые люди, даже дети. У нас, к сожалению, очень большое количество беременных женщин, которые заболели. Резко возросло количество детей, которые болеют, и болеют тяжело. Если раньше у нас в стационарах, там, знаете, 1-2% детей было, то сейчас уже под 10%, и даже больше в некоторых районах это дети составляют. И, конечно же, вот последствия коронавируса, они становятся тяжелее. Те методы лечения, которые раньше и в мире у нас применяли достаточно успешно для вывода человека из тяжелого состояния, они сейчас практически уже так работают, знаете, на 50%. И мы это видим. Вроде бы сейчас у нас количество заболевших не такое большое, количество поступающих в больницу не такое большое, но 70 человек находятся в реанимации. И каждый день практически 20 человек у нас на аппаратах искусственной вентиляции легких. И каждый день, еще раз это хочу повторить, к сожалению, к огромному, у нас из жизни уходят люди.
И это огромная потеря для их родных и близких. И поверьте мне, вакцинация, она помогает людям уберечься от этой болезни. Есть, конечно, единичные случаи, когда и после вакцинации люди заболевают, но ни одного случая тяжелого протекания болезни после вакцинации у нас, по крайней мере, на территории республики нет. Люди болеют, но болеют легко. И вот здесь выбор просто абсолютно очевиден. Если вы хотите жить, надо вакцинироваться. Если вы предпочитаете сыграть со смертью в русскую рулетку, то, конечно, можете не вакцинироваться, но потом последствия, конечно, будут ужасающие, в первую очередь для того человека, который от вакцинации отказался, и для его родных и близких, если он их заразит, и они в итоге попадут в больницу. В начале месяца Якутия приняла участие в 26-м Санкт-Петербургском международном экономическом форуме. В северной столице собрались руководители крупнейших компаний, главы государств, политические лидеры, министры и губернаторы. Подписано около 800 сделок, почти на 3 триллиона рублей. Александр Сергеевич, какие решения приняты на форуме повлияют на социально-экономическое развитие Якутии? Безусловно, мы в этом году, как и всегда традиционно, очень активно приняли участие в Санкт-Петербургском экономическом форуме, который состоялся как раз через годичный перерыв. Для республики очень важными выглядят те соглашения, которые мы подписали с субъектами Российской Федерации. Это с республиками Крым и Калмыкия. Я считаю, что в рамках них будет принят ряд таких решений, которые будут позитивно влиять на социально-экономическое развитие республики. Подписано соглашение с ВПРФ об участии республики в пилотном проекте по строительству общеобразовательных учреждений. Мы наряду с несколькими регионами страны добились этого права. Это очень важно, потому что как раз по линии ВПРФ сейчас будет финансироваться, скажем так, ускоренное строительство школ. А в первую очередь, конечно же, там, где требуется ликвидация второй смены, у нас в республике, безусловно, это в первую очередь будет касаться города Якутска. Уже хочу сказать, что благодаря этому решению в этом году принято решение о строительстве 3 пристроев для школ города Якутска. Это Хатасы, это пригородные и это 5-я школа. Уверен, что и в следующем, 22-23 годах эта программа будет продолжаться, и она позволит нам решить одну из главных задач города Якутска как раз по переполненности общеобразовательных учреждений. Очень важными, на мой взгляд, являются экономические проекты, которые обсуждались на форуме, по которым были подписаны соглашения. Это и строительство газопровода с Среднетюнского месторождения на Макынское месторождение алмазное, его газификация, который будет проводить Сахатранснефтегаз, и о котором вот мы сейчас с Алросой подписали соглашение. Это и соглашение о развитии лесопромышленного комплекса у нас в Ленском районе, в котором главную роль сейчас будет играть наряду с РИКом компания «Старвей», который уже давно успешно работает в республике и с инвестициями порядка 3 миллиардов рублей именно в развитие материально-технической базы производства в поселке Витим. Это очень важно, потому что издавна исторически у нас Ленский район, Витим, они были центрами лесной промышленности республики. К сожалению, в постсоветское время, в годы развала, это все исчезло практически, остались небольшие компании. И вот сейчас, благодаря вот этим инвестициям, мы планируем в ближайшие годы очень серьезно усилить позиции лесной промышленности в целом и в общем валовом продукте Ленского района, но и в целом нашей республики. Подписано также ряд других не менее важных, на мой взгляд, соглашений, которые, конечно же, еще раз хочу подчеркнуть, в конечном итоге повлияют на решение главной задачи — улучшения качества жизни жителей Якутии. Еще одно крупное мероприятие прошло в Казани. В рамках Дней Якутии в Татарстане наш регион представил свою культуру, промышленность, известные на весь мир IT-проекты. Также подписан ряд соглашений между двумя республиками. Расскажите, пожалуйста, подробнее о дальнейшем сотрудничестве Якутии и Татарстана. Мы с президентом Татарстана Рустамом Нургалиевичем Миннихановым договаривались, что делегация Якутии посетит Татарстан в год ее столетия, который был в 2020 году. Но, к сожалению, из-за пандемии коронавируса он 2 раза откладывался. Потом мы приняли совместное решение перенести его на весну.
2021 года. Ну и вот в итоге в начале июня визит состоялся. Мы специально выехали большой делегацией. Это не только представители культуры республики, как раньше у нас обычно бывало во время проведения таких дней. Это в первую очередь бизнес, да, и малый бизнес, средний, и крупный бизнес республики, потому что мы понимаем, что надо серьезно сегодня усиливать такие экономические, межэкономические связи между субъектами Российской Федерации. К Дням Якутии в Татарстане был огромный просто резонанс и огромный интерес. Президент Татарстана лично участвовал во многих мероприятиях, не в одном, не в двух, а в нескольких мероприятиях нашей республики. Правительство Татарстана, мэрия Казани, руководители муниципальных районов, депутаты парламента приняли, еще раз повторюсь, очень такое активное участие, участвовали в наших круглых столах, выставках, переговорах, деловых презентациях. Это все позволило нам подписать ряд очень важных соглашений по разным направлениям, начиная от вопросов расширения работы по дальнейшему использованию сжиженного природного газа здесь у нас на территории республики, заканчивая экспортом наших IT-продуктов на территорию Татарстана. То есть это такой взаимный, знаете, обмен. Это очень важно, чтобы мы там оттуда не только сюда привозили, но и свои лучшие достижения показывали и уже продвигали на уровне Татарстана. Это у нас получилось. Ну и, конечно, венцом этого всего явилось то, что мы с президентом Татарстана подписали соглашение о дружбе, о сотрудничестве и в экономике, и в культуре, в науке, во многих других отраслях с конкретным планом действий на ближайшие несколько лет. Такой договор у нас с Республикой Татарстан был в 1996 году подписан, но с тех пор, понятное дело, много воды утекло, договор уже давно прекратил свою работу, и вот как раз вот сегодня в новых реалиях мы дали новый старт, новый импульс сотрудничеству между нашими братскими республиками. Уверен, что нам есть чему поучиться у Татарстана, Татарстану есть что у нас посмотреть, так. И, конечно, это сотрудничество очень важно для развития наших регионов, оно будет продолжаться. И делегация Татарстана в следующем году, в год столетия республики, тоже, вот уж я уже в план не поставили, обязательно будет у нас здесь на праздничных мероприятиях отдельно и отдельно представит Дни Татарстана в Республике Саха-Якутия. Перейдем к теме подготовки кадров. Побывал в Якутске с рабочим визитом директор Департамента государственной политики в сфере среднего профессионального образования Виктор Неумывакин. Прошло заседание рабочей группы по направлению среднее профобразование Комиссии Госсовета России, которую вы возглавляете. Александр Сергеевич, о чем договорились? Я по решению Госсовета возглавляю рабочую группу, именно которая занимается вопросами среднего профессионального образования в стране. Вопрос крайне непростой, очень сложный. Потому что, к огромному сожалению, в нашей стране этой отрасли образования уделяется не такое большое внимание, как, например, даже к детскому дошкольному, общему образованию, высшему образованию. Как-то все время среднее профобразование у нас оказывается немножко на обочине. Так? Вместе с тем, сегодня мы видим огромный спрос со стороны работодателей на квалифицированные рабочие специальности. Это раз. Во-вторых, мы видим, как стремительно меняется уже сама структура этих рабочих специальностей. Сегодня на наших глазах возникают специальности, которых буквально 5-10 лет назад не было. И с другой стороны, мы видим, как стремительно падает спрос на некоторые профессии, которые еще несколько, 10 лет назад, например, пользовались большой популярностью. Это как раз связано с цифровизацией, с развитием безлюдных технологий, с повышением вообще уровня, скажем так, рабочих специальностей в целом мире и у нас в России. И, к сожалению, вот здесь страна в целом, наша республика очень серьезно отстали. И с точки зрения материально-технической базы, с точки зрения кадрового потенциала, с точки зрения вообще методик подготовки кадров. Я недавно участвовал в защите программы «Профессионалитет», которую разработало правительство Российской Федерации и защищало ее как раз на уровне председателя правительства Российской Федерации Михаила Владимировича Мишустина. Я был приглашенным как раз экспертом от имени Госсовета Российской Федерации, выступил там с поддержкой этого проекта, в котором основная суть заключается в том, что мы, во-первых, должны в среднее профобразование вкладывать серьезные средства. Мы должны их готовить уже по современным мировым требованиям, чтобы из стен наших колледжей выходили люди с полным набором разных компетенций, не только
как бы, скажем, закрепленных навсегда, так называемых hard skills, да, но и soft skills, чтобы люди могли легко достаточно адаптироваться, иметь какие-то базовые такие подходы к тому, чтобы овладевать разными специальностями. И, безусловно, конечно же, мы подняли вопрос, и в программе «Профессионалитет» это отражено, чтобы были уменьшены и точнее пересмотрен сам список профессий, которые должны готовить наши колледжи, и должен быть все-таки рассмотрен в сторону уменьшения срок подготовки ряда профессий. Все это поддержано сегодня, ну и сейчас уже нам, субъектам, надо активно включаться в эту работу, давать свои предложения. Вот. Наша рабочая группа включает в себя очень сильный состав. Это и несколько губернаторов, это и сам лично министр просвещения Российской Федерации Кравцов Сергей Сергеевич, ряд руководителей федеральных ведомств, многие региональные руководители министерств образования на местах, представители бизнеса, профессионального сообщества. И вот как раз у нас уже второе заседание, был очень интересный разговор. Мы обсудили успешные примеры в других субъектах. Это в том числе вот пример Томской области в цифровизации. Это и вопросы, связанные с, скажем так, участие работодателя крупнейшего в подготовке кадров на примере Уральской горно-металлургической компании. Но это, конечно, и сама вот программа «Профессионалитет», ее подходы в целом по стране, на что будет упор в ближайшие годы делаться. Поэтому вот эта работа у нас будет продолжаться. Сроки у нас очень сжатые. Мы должны уже к 23 июля подготовить предложение для Госсовета, который должен проводить наш президент Владимир Владимирович Путин по вопросам образования в целом. Но в том числе мы считаем, что по среднему профобразованию, если не получится отдельное, потом еще заседание Госсовета сделать, то уже на этом Госсовете мы должны какие-то определенные свои предложения в связке с общим образованием уже представить. Александр Сергеевич, последний вопрос. В июне Якутия отметила главный национальный праздник Сэх. К сожалению, для многих якутян Сэх Туймады в традиционном формате был отменен по понятным причинам. Вот на Сехе Лонхо в этом году гостей принял Алюкминский район. Как вы оцениваете уровень проведения Сэха в этом году? Я уже вот сейчас говорил, вообще огромная благодарность организаторам Сэха за то, что они его смогли вообще провести. Потому что реально были много вопросов, много звонков с предложениями отменить это мероприятие, массовое мероприятие с участием многих тысяч людей из-за как раз пандемии коронавируса. Но вот район принял беспрецедентно такие жесткие, серьезные меры по ограничению въезда туда, по тотальной проверке, по работе, по усилению вакцинации. И это все дало хорошие результаты. Еще раз говорю, последние 2 недели ни одного случая, выявленного по коронавирусу, у нас по району не было. До этого было 2 случая в течение месяца, которые были связаны с приездом туда детей из города Якутска. Уже на месте сразу выявлялся положительный анализ по коронавирусу. Вот в результате всех этих мер мы смогли обеспечить возможность уже проведения самого Сэха. Сам Сэх прошел по нашим канонам. Я очень рад, что вот та местность, где Сэх проходил, я помню, 2018 год, мы туда приезжали, и прямо на месте вот как-то с руководством района, с управлением архитектуры республики, с Ириной Дмитриевной Алексеевой, сами ходили по полю, практически на месте определяли, где что должно стоять, как это должно выглядеть. И вот в итоге тот план, который был разработан, он сегодня реализован. Люди радуются, красивейшее место. Ну и то, что, вы знаете, для нас, для народа Сэха, да и вообще для якутян это очень важно, что там долгие недели стояла, опять же, засуха, было много пожаров буквально за день, за 2 до приезда. И вот как раз день нашего приезда, момента, как нашего приезда, начался дождь на территории района, который большинство этих пожаров, очень серьезно, если не потушил, то притушил. Так? Вот. И это уже людей, хотя был дождь, так, вроде дождь во время Сэха не очень людям нравится, особенно которые на территории, но здесь, конечно, дождь был всеми принят очень тепло. Ну и тем более он скоро закончился, уже после Алгыса, после него он уже закончился, и сам праздник прошел на очень хорошем уровне. Конечно же, я уверен, что он очень много сделает для развития и культуры, да и вообще в целом для единения жителей Алёкминского района и всех тех, кто побывал на этом празднике. Уверен, что и последующие Сэхи Лонхо, а следующий у нас пройдет в следующем году в Верхневилюйске, будут проходить на столь же высоком уровне. Александр Сергеевич, на этой приятной ноте закончим наш разговор. Желаем вам успехов в дальнейшей работе. Спасибо. В нашей студии глава Якутии Александр Сергеевич Николаев подвел итоги работы в июне. Мы следим за развитием событий. Оставайтесь с нами.